Всем привет! Сегодня к нам в техцентр обратился автомобиль Infiniti GX35. Проблема клиента заключается в том, что когда он крутит рулевое колесо, происходит стук. Провели диагностику, выявили неисправность рулевого кардана. Перед демонтажом старого рулевого вала обязательно устанавливаем рулевое колесо в центральном положении. Аккуратно демонтируем старый вал. Здесь отчетливо видно основная проблема. То есть она происходит из-за того, что крестовина рулевого вала работает в агрессивной среде. Присутствует коррозия, из-за этого появляется выработка и стук. Монтируем новый вал. После установки обязательно проверяем выворот рулевого колеса в правую и левую сторону. Он должен быть одинаковый. Проблема клиента решена. Приезжайте к нам на профессиональный ремонт и диагностику G-сервиса.